Ассаляму алейкум, с вами Ислам ТВ. Самая главная цель верующего – это довольство Всевышнего Аллаха. И как результат – обретение самой высшей степени рая – Фирдаус Джанната. Это высшая награда за праведность мирской жизни, место, которое человек никогда не видел и не может себе представить. Как обрести такую степень и стать обитателями Фирдауса? Во-первых, рассмотрим, что уготовано обитателям рая. Об этом в Коране Аллах Всевышний обещал, смысловой перевод. Там для них уготовано все, что они пожелают, а мы добавим еще, позволим взглянуть на лик Аллаха. Сура Каф, аят 35. Ни один человек не знает, какие услады для глаз сокрыты для них в воздаянии за то, что они совершали. Сура Саджда, аят 17. Все, что вам даровано, является всего лишь переходящим благом мирской жизни и ее украшением, а у Аллаха нечто более прекрасное и долговечное. Неужели вы не разумеете? Сура Аль-Касас, аят 60. Дорогие братья и сестры, если вы хотите как-то поддержать нас, то поставьте свой щедрый лайк, подпишитесь на канал Ислам ТВ и нажмите на колокольчик. И подписаться на Инстаграм Ислам ТВ. Иншаллах, там будем каждый день выставлять полезные статьи. Ссылку на Инстаграм оставлю в начале описания. Также передается, что посланник Аллаха, алейхиссаляту вассалям, об этом сказал. Воистину, в раю 100 уровней, уготованных для усердных на Божьем пути, то есть тех, кто усердны и стойки в работе над собой, в том, чтобы стать и оставаться примером, образцом для других в самых разных областях жизнедеятельности. Далее он говорит, расстояние между каждым из уровней подобно расстоянию между небом и землей, то есть расстояние огромное, будто от земли до звезд. Далее он говорит, если все миры, все человечество, начиная с Адама и Евы и до последнего человека, все ангелы, которые невероятно огромны, а также все джинны, соберутся на одном таком уровне, то всем хватит места. Прося у Всевышнего райской обители, просите Фирдауса, это лучшая райская обитель и наивысшая, над нею трон, с которой берут начало райские реки. То есть место в Фирдаусе – это самое почетное, самое лучшее и самое счастливое место рядом со Всевышним Аллахом. Он открыт для каждого, кто стремится к довольству Аллаха и выполняет 6 предписаний Аллаха, о которых сказал Всевышний, смысловой перевод. Воистину, преуспели верующие, которые смиренны во время своих намазов, которые отворачиваются от всего праздного, которые выплачивают закят, которые оберегают свои половые органы от всех, кроме своих жен и невольниц, которыми овладели их десницы, за что они не заслуживают порицания, тогда же как желающие сверх этого являются преступниками, которые оберегают вверенные им на хранение и соблюдение договоры, которые регулярно совершают намаз. Именно они являются наследниками, которые унаследуют Фирдаус, в котором они пребудут вечно. Сура Аль-Муминун, аят 1 по 11. Таким образом, обитателями Фирдауса станут следующие категории людей. Первое. Верующие, которые смиренны во время своих намазов. Второе. Верующие, которые отворачиваются от всего праздного, то есть праздные разговоры, распространение сплетен и так далее. Третье. Верующие, которые выплачивают закят. Четвертое. Верующие, которые хранят целомудрие. Пятое. Верующие, которые оберегают вверенные им на хранение и соблюдают договоры. И шестое – верующие, которые совершают намаз вовремя. Дорогие братья и сестры, дай Аллах, чтобы каждый из вас, кто узнал об этом, стал обитателем Фирдауса. Скажите «Аминь». Я же желаю вам рая и делюсь с вами полезной информацией. И вы поделитесь этой информацией с теми, кому желаете рая. И обязательно не ленитесь выделять время для изучения своей религии. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху.